Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие и любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Прямо сейчас, в это самое мгновение, кто думает о вас? Загадайте на себя, ни о ком думать не надо, песочек все покажет сам. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Высшие силы водят моими руками. То, что сейчас нас скрыто, это знать. Ну, тут не один человек думает о вас. Я вижу двоих в эту минуту, в эту секунду, и они думают о вас. Но мысли у них разные. Давайте начнем с того, вот кто ближе, кто больше, чаще думает, либо к вам, возможно, энергетически ближе этот человек. Смотрите, этот человек далеко от вас. То есть вы сейчас не вместе, вы не рядом, вы не проживаете парой, вы не проживаете семьей. У кого-то вообще отыграется, как знаете, расстояние там в 1000 километров. Мужчина очень такой, знаете, вот гордыня, такой горячий, всегда нацелен на успех, на достижения, хвастаться любил. Мужчина, который в свое время каким-то шансом не воспользовался. Возможно, это тот шанс, который вы ему давали. Да, сама судьба давала, вы давали шанс. А он не воспользовался. Он считал, что времени еще очень много, что я там в любой момент могу все получить, мне не нужно там спешить, мне не нужно напрягаться, как бы мое от меня не уйдет. Но, видно, судьба, либо высшие силы решили его проучить. Сейчас вы не рядом, сейчас вы не вместе. У него нет дороги к вам, да, дорога к вам закрыта. Может, в прямом смысле слова, да, он не может там купить билет на самолет и прилететь к вам. Может, вы рассорились, да, и вы ему запретили к вам приближаться. Может, вы его везде заблокировали. А может быть, у него какие-то такие проблемы, что он не может оформить документы, либо у него совершенно нет денег, еще что-то происходит. Нет дороги к вам. Дороги нет, все, она как бы сломана, эта дорога. На ней как бы блок такой огромный стоит на этой дороге. И вот когда он лишился этой возможности видеть вас, общаться с вами, участвовать в вашей жизни, его как бы накрыло очень сильно, не по-детски накрыло. У него очень сильно щемит сердце. Это не боль, это вот именно, знаете, как защемило сердце мне идет. Ой, такая вот тоска, хандра. Мужчина, который именно вот в разлуке стал задумываться о будущем, о вас, о себе, об отношениях, о счастье. То есть сейчас мне идет, что он в таком состоянии, что он никому не нужен. Рядом с ним практически никого нет. Как бы и друзей особо-то нет. Либо в принципе друзей не было, либо вот друзья как-то разбежались, разъехались. А он как бы один, как в поле, да, один в поле стоит, по сторонам смотрит, пусто, да, везде пусто. Но и вас тоже нет. Его очень сильно мучает ревность, потому что ему все время мерещится, кажется, представляется, что вы там с другими мужчинами общаетесь, встречаетесь, отношения создаете, детей рожаете от других. Его постоянно это колбасит, да, он старается об этом не думать, как бы, да, он вас знает, он вам верит, он знает, что вы женщина серьезная, что вы на такое не пойдете, но фантазия рисует страшные картинки в воображении. Ревность, да, очень много ревности. Если вы с ним общаетесь на расстоянии в интернете, то вы, наверное, заметили, да, что у него какой-то, другой стал стиль, что он стал более каким-то сухим, сдержанным, как будто бы вот он огорчен и обижен, да, не сильно там с него информацию вытащишь. Очень много расспросов с его стороны, очень много каких-то вот обидок есть. Если вы не общаетесь с этим мужчиной, но он точно пасется в ваших соцсетях, если они у вас есть, либо он общается с кем-то, кто знает вас и вас имеет возможность наблюдать. Вот, как бы страшненько, конечно, был шанс, он его упустил. А теперь ему страшно, что больше шанса не будет, что это уже как бы конец, точка, приговор. Что вот я мог бы быть самым счастливым, но из-за своей глупости, да, я оказался у разбитого корыта, да, у меня сейчас в жизни ничего нет, я один, я никому не нужен, и что меня ждет, даже не хочется об этом думать. Он мечтает о том дне, когда вы
снова будете вместе. Он мечтает о том, чтобы, вот видите, с вами соединиться в пару, и видит над вами бант. Он же вот похож чем-то на знак бесконечности. Ну, бант — это праздник, это веселье, это свадьба у кого-то отыграется, но знак бесконечности — не разлучаться больше никогда. Он об этом мечтает. Ну, как бы он, скорее всего, реалист, либо, в принципе, да, пессимист, потому что в тех реалиях, в которых он находится, по-другому никак. Он понимает, что, возможно, этот день никогда не настанет. Он сам себя грызет за то, что не воспользовался тем шансом, который был, а теперь вот на кого пинать, кто виноват? Ты считал, что у тебя много времени, ты отмахивался, ты геройствовал. А жаловаться теперь кому? Себе самому за то, что ты сам себе и сделал, да? Мужчина, который, вот не знаю, он какой-то вот характер у него такой, знаете, то, что имеет, не ценит, потеряв, плачет. Также мужчина, который вот разбрасывается тем, что имеет. А потом приходит время, он пытается это все собирать, а, извините, уже как бы и не сильно соберешь. Да? Мужчина, который умеет любить, но не умеет заботиться, да? Либо он не умеет говорить о своей любви. То есть что-то есть, вот как недоразвитый, ну, в хорошем смысле слова. Вот вроде зачатки хорошие, а развития нет. Посыл хороший, а реализация как бы хромает, понимаете? Вот, ну, как не сформировался мне еще вот идет. Возможно, то, что сейчас происходит между вами, вот этот разрыв и невозможность видеться, быть вместе, это и есть его урок, либо его испытание, чтобы стать взрослым, чтобы выйти из кубертата, наконец-таки, либо из детства выйти, и стать взрослым, полноценным мужчиной. Мужчиной, который имеет возможность и желание и делать, и говорить, и любить, и заботиться, и не отпускать, не терять тех людей, кто ему дорог, кого он любит. Вот и все. Если вы понимаете, о ком речь, да, есть у вас любовь, и этот человек где-то далеко, рядом с ним вот сейчас как будто бы вообще никого нет. Вот он сам с собой постоянно варится, да, сам с собой постоянно находится. Даже если он, например, работает, то там он как отшельник, понимаете, у него нет желания с кем-то общаться, что-то обсуждать, игнорирует он эти социальные моменты. Может дома вечером сам с собой прибухивать, вот это тоже может быть. Не заботится о себе, живет как заморашка. Как-то его это и не волнует, как от него пахнет, как он выглядит, что там он зарос, не зарос, типа неважно, да. У него, видите ли, любовь далеко от него находится. У кого-то еще отыграется, что этот мужчина, он к вере обращаться может, да. То есть в моменты отчаяния он может идти в храм, либо зажигать свечу, там, умеет, не умеет, как-то вот молиться может. Не факт, что у всех так отыграется. У мужчины одно желание, да, вернуть прошлое назад, но это невозможно, прошлое уже не вернуть, нужно просто создавать будущее. Пока он не поймет, что невозможно вернуть прошлое, так и будет маяться, так и будет сидеть на этом своем одиноком острове, да, либо быть одиноким в огромном социуме и ничего не предпринимать. Как только он поймет, что прошлое нельзя вернуть, а нужно выстраивать настоящее будущее, тогда я вижу, что мужчина будет действовать. Знаете, как будто бы у него нет стимула. Вот как перегорел он, да, вот если бы у него появился стимул, так он бы и море переплыл, так и океан бы переплыл, не знаю, там, что по небу перелетел, он бы нашел выход. А сейчас как будто бы стимула нет. Может, у него депрессия, вот тоже может быть на почве того, что он потерял свою прежнюю жизнь, потерял вас, расстался с вами, да, у него началась депрессия. Кстати, у кого-то еще может отыграться такая ситуация, что вы, не встречались, не общались особо, и друг другу симпатизировали, да, и он просто вот не успел вам сказать о своих чувствах, не успел с вами больше, лучше познакомиться, а теперь это невозможно, потому что вы уехали, переехали, либо он уехал, переехал, и между вами как бы дорога закрыта. Не могу понять почему, но, наверное, разное в жизни бывает. Вот там, где он находится, он как будто бы там закрыт, ему оттуда нельзя выезжать, либо невозможно выехать. Вот. А вы же живете по сторонам, смотрите, выживая. По поводу этого мужчины, разочарование вижу у вас, потому что вы ждали большего, вы ждали действий, вы ждали каких-то телодвижений с его стороны, вы очень надеялись, может быть, как
намекали, либо если вы были в отношениях, то вы его просили, и он отмахивался. То есть еще какая-то вот обида мне идет, что у вас есть на него какая-то обида. Но вот судя по этому рисунку, если бы вдруг он появился вот прям перед вами, да, живой во плоти, ну, вы бы были рады. То есть вы бы ему все-таки обрадовались. Конечно, может, поругали бы его потом, что он такой вот дурачина, простофиля, там, не послушался, либо ну, как-то неправильно себя повел. Но вы бы все равно ему порадовались. Это прям факт. Ну, у кого-то отыграется, что прям расцеловала бы, да, потому что вы тоже его до сих пор любите. И тоже надеетесь и верите, что встреча будет. Ну, я так скажу, вы оба надеетесь, да, и судя по этим картинкам, встреча таки и будет. Может быть, не тогда, когда вы хотите, не через столько времени, сколько вы загадали, но встреча точно будет. И, кстати, вы друг друга как визуально-то узнаете, но вам придется заново знакомиться, потому что в эту разлуку и вы очень здорово поменялись, и мужчина очень здорово поменяется. Вот, как другие люди. Вроде внешность такая же, а начинка совершенно другая, да? По-другому думают, по-другому рассуждают, уже другие интересы какие-то в жизни, особенно вот у женщин другие интересы мне идут. Вот. Ну, мужчина как бы, да, немножко станет лучше. Может быть, не прям все сгладится, исправится, но чуть-чуть станет лучше. Разлука, кстати, да, ему прям 100% на благо. Да и вам, наверное, тоже на благо. Вы хоть мир посмотрите, других людей узнаете. Не будете так сильно на мужчине зацикливаться. Ну, либо там, не знаю, всему верить, что вам говорят. Дальше, второй человек. А вот второй человек мне прям совершенно не нравится. Мне не нравятся хитрые планы этого человека. Человек буквально вынашивает эти планы, он их взращивает. Цель этих планов – это довести вас до постели. То есть там не про чувства, там про желание. Мужчина, который положил на вас глаз, мужчина, который где-то рядом с вами находится. Возможно, вы с ним ежедневно контактируете, возможно, вы периодически контактируете, но он вас видит, а вы видите его. И вот каждый раз, когда он видит вас, он буквально вот как кошка облизывается на сметану, как кот на сметану облизывается. Очень сильно тянет, очень сильное интимное сексуальное желание в вашу сторону. Мужчина мне идет такой, знаете, прожженный, он опытный, он знает в этом толк, давайте скажем так. То есть у него было много партнерш. Для него как бы самое главное это именно интимная близость, серьезные отношения. Он к ним либо не способен, либо он категорически избегает серьезных отношений. Не любит, когда там застой, да, а семья это все-таки про стабильность. Это не про то, что каждый день ты имеешь новые впечатления, да, это как бы ежедневная рутина, такое теплое семейное счастье, которое не меняется, да, день ото дня приблизительно одно и то же. А вот ему всегда хочется вот быть на пике, хочется острых ощущений. Может быть, кстати, это какое-то заболевание, да, вот если есть психологи, смотрят мою отсыпочку, скорее всего, вы можете, да, прокомментировать. Если вот мужчина, ему постоянно нужно менять женщин, менять партнерш, и вот его ведет именно желание. Не какой-то там интерес, не любопытство, не как желание разнообразить свою жизнь, а именно вот интимное желание, которое буквально там выжигает у него все внутри, и ему прям надо, да, вот с новыми женщинами, каждый раз, чтобы была новая, и вот прям удовольствия эти свои получать мужские. У мужчины, смотрите, планы, и эти планы, их так много, он то ли выбрать не может, то ли он такой, знаете, идеальный план хочет придумать. Вот как вас заманить в постель. И я так понимаю, что вы себя бережете, вы, в принципе, да, может быть, не сторонница таких вот нон-стоп ситуаций, да, когда там, буквально утром познакомились, а вечером переспали. Возможно, опять же, да, вы любите другого мужчину, который далеко от вас находится, для него себя бережете. Но вот этот хитренький и думает о том, как бы вас соблазнить, как бы вас затащить в кровать. И вот вы его действительно зацепили своей недоступностью, неприступностью.
И он тут уже готов вам все что угодно пообещать, либо думает, что вот я ей пообещаю, что я там на ней женюсь, там то буду делать, помогать, там 5-е, 10-е. Может быть, даст, может быть, и не даст. Нет, надо беспроигрышный вариант. Надо прям верняк, чтобы был, чтобы 100% она со мной в постель пошла. Тут даже какие-то очень плохие мысли о том, чтобы вам, может быть, какие-то препараты подсыпать в еду, либо в напиток подложить, да, препараты, которые возбуждают, да, афродизиаки, либо наоборот усыпляют, да, что он скажет, ладно, пусть она будет без сознания, но будет моя. Я бы на вашем месте поосторожнее была, когда мужчины вас куда-то зовут, приглашают, угощают, подкармливают, потому что этот мужчина, он готов пойти на все, лишь бы овладеть вами. То есть, прям не побоится, понимаете, что-то подсыпет, не дай бог, а вы потом... отравление можете получить, либо душевное отравление, да, если вот такое произойдет. В общем, будьте поаккуратнее. Вы к этому хитрому мужчине, вы относитесь как-то спокойно. Я не могу сказать, что он вам противен, я не могу сказать, что он вам нравится. Просто мужчина как мужчина. Вы не видите, либо не замечаете его истинную суть. Может быть, вам это и не надо, да, вы его не рассматриваете как мужчину, поэтому вы сильно на него там внимания не обращаете, вам все равно, кто он такой. Если бы вы чуть-чуть побольше на него обратили внимание, вы бы поняли, что этот мужчина, он такой вот прям гулящий, казанова, который только вот хочет интимной близости. Поэтому прям будьте очень аккуратны. Если мужчины вас угощают какой-то едой, либо напитками, лучше не пить и лучше не есть. Правда, да. Но если это прям знакомый мужчина, это ваш друг, либо это ваш родственник, то окей, ничего плохого не будет. А если это плохо знакомый мужчина, просто какой-то рандомный мужчина, даже вплоть до того, что вы пьете кофе с ним, да, вы можете там отвернуться, он может вас отвлечь, там, не знаю, в туалет вышла, он может в этот момент что-то вам подложить и подсыпать. А потом проснетесь голенькая в чужой кровати, и будет не очень хорошо. Будьте поаккуратнее. Он хочет именно вас как женщину, и ради этого он готов пойти на все. Сейчас он сидит и обдумывает, да, придумывает, что бы мне такое сделать, чтобы случилось то, о чем я мечтаю. Нехороший он, конечно, человек с левой стороны. Что сказать. Береженого Бог бережет, да, и вы, девочки, тоже не плашайте и берегите себя. Особенно от таких не очень адекватных мужчин, да, сексуально гиперактивных мужчин. Может быть, не факт, да, может быть, вы с ним там близость сойдете, вам понравится, вы скажете, да, это мой человек. Но опять же, вы должны понимать, что этот человек будет гулять. Он не создан для того, чтобы любить одну женщину. Потому что он вообще не создан для того, чтобы любить. То есть он всегда будет искать другую женщину, дополнительную женщину. То есть ему это прям важно. Это его стиль, это его образ жизни. То есть да, здесь постоянством не пахнет. Может быть, если вдруг вы такая, для здоровья, то как вариант с натяжкой. И то, понимаете, он же так много контактов имел, мало ли там у него какие-то заболевания, либо инфекции, тоже, знаете, как-то страшненько. Это все равно, что, я не знаю, там на помойку сходить и из помойки что-то себе взять. Сами понимаете, да, о чем речь. Что, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.